С одной стороны, я смотрю в окно, у нас там сквер и вдалеке залив, это поэзия. Потом прихожу на кухню, выглядываю в окно, там у нас помойка, ну, эти мусорные баки, там проза. Для меня утро это открыть окно и ветер с залива. Встать крепко на обе ноги, сделать гимнастику и все. Скакалку надо иметь, попрыгать на обеих ногах. Я долгое время мечтал жить в Царском селе, в Пушкине, потому что город-сквер, город-парк, низовая архитектура, немножечко провинциальности, кругом парки, дворцы. Вот. А потом я любил, в студенчестве жил на Сенной, на площади Мира, и очень гулял вот по району Коломны, Гоголь, Достоевский. Это очень любилось, и как Грибоедова, Мойка, вот эти дальние, вокруг Сенной площади. И когда в студии, для меня было как-то вот, влюбился угол Пестеля и Маховой, ну, театральная академия рядом, тут Мухинская, много друзей там было. И в Мухе, и в театральном институте.